Володя там все крушит нахер. Усилить. Володя! Так, сейчас он дергает. И по технике безопасности. Везде нарушаем технику безопасности. Делаем демонтаж вниз. Аккуратный демонтаж вниз. Володя. Нам сказали, ее бить нельзя. Алексей, давай. Серьезно. Володя. Володя. Ты любишь этот завод? Ты на Гитлера, блядь, похож. Пора, смотри, как Гитлер, блядь. Эй, Эндер, вот Шрейда. Берем молоток как перфоратор. Потом берем А вам давайте, давайте. Турнир. Хуярим шпателем. Не попал. Да стойте, ладно, все, в пизду. Ебать, вы уйдете. Да, блядь. А, вот. Есть. Есть. Заебали. Ура. Молоток. все отдумать, да? Берем плитку. Давай. Сейчас Алексею. Алексею. А вам забор? Давай, хуярь. Убирай. Да Давида было все делать. А? Да. Смотри. Ебать. Не ломается. Давай, идем. Давай, Саня. Давай, бей. С помощью мысли. Давай. Вот так надо. Вот что есть. Правда, не работает 1 копейка газированный. Давай. Знаете, ключи его. Тут мы пьем водичку. Страшная, но пьем.